И подозвав народ с учениками своими, сказал им: кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой, и следуй за мною. Ибо кто хочет душу свою сберечь, тот потеряет ее. А кто потеряет душу свою ради меня и Евангелия, тот сбережет ее. Ибо какая польза человеку, если он приобретет весь мир, а душе своей повредит? Или какой выкуп даст человек за душу свою? Ибо кто постыдится меня и моих слов, вроде этом прелюбодейном и грешном, того постыдится и Сын Человеческий, когда придет во славе Отца Своего со святыми ангелами. Закрытый поздний подол, кто-то стучит, это Спасителю двери стоит, громко стучит. Это Спасителю двери стоит, громко стучит, нежно стучит, сердце открой, он не дух исцелит. Снова Христос стучит. Это Спасителю дверь стоит, громко стучит, нежно стучит, сердце открой, он и дух исцелит. Снова Христос стучит. В сердце уныния и радости нет, кто-то стучит, в доме погас утешение свет, кто-то стучит. Это Спасителю дверь стоит, громко стучит, нежно стучит, сердце открой, он и дух исцелит. Снова Христос стучит. Совесть томит обличения глаз, кто-то стучит, зов не смолкает, в душе ни на час, кто-то стучит. Это Спасителю двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он и дух исцелит. Снова Христос стучит. Это Спасителю двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он и дух исцелит. Снова Христос стучит. Стук все сильнее звучит за стеной, кто-то стучит, грешник, покайся и сердце открой. Снова Христос стучит. Это Спасителю двери стоит, кротко стучит, нежно стучит, сердце открой, он и дух исцелит. Снова Христос стучит. Это Спасителю двери стоит, кротко стучит,